Ну что, любители мои расчлененочки, наконец-то мы добрались до наших гидрокомпенсаторов. Все, головы были сняты, гидрокомпенсаторы, значит, были оттуда взяты. Значит, как устроен гидрокомпенсатор? Вот, ну, конкретно на этих машинах Ford Explorer 1. Значит, он ставится вот так вот. Вот этим вот колесиком он касается, прислоняется к распредвалу, кулачкам распредвала. Ну и не, соответственно, этот гидрокомпенсатор вверх-вниз он поднимается и толкает штангу, которая, естественно, коромысло потом нажимает на клапан. Суть гидрокомпенсатора в том, что в него подается масло под давлением насоса масляного, и за счет значит, вот этого масла, гидравлического эффекта масла, это масло наполняет этот гидрокомпенсатор, и он как бы немножко компенсирует те зазоры, которые могут возникать между клапанами, коромыслами, ну, в общем, везде, где есть сочленения какие-то. Вот, если этот зазор как бы увеличивается, то есть выработка там и так далее, то, соответственно, масло больше в него набирается, в этот гидрокомпенсатор, и за счет этого он как бы вот это вот какие-то зазоры, он как бы компенсирует, увеличиваясь, ну, грубо говоря, сам увеличиваясь в размере. То есть у него там внутри поршенечек есть, который немножко как бы поднимается, и когда он работает, там масло, он, ну, как говорится, оно там не постоянно статично находится, оно там циркулирует постоянно, и, соответственно, это живой такой процесс. И гидрокомпенсатор, он как бы постоянно компенсирует вот эти зазоры, которые у нас в клапанах, коромыслах, там вот этих штангах, там распредвале, вот он, в общем-то, все вот это компенсирует. Теперь, вот этот гидрокомпенсатор, ну, хороший, кондовый такой гидрокомпенсатор, мощный такой гидрокомпенсатор. Значит, ресурс у него довольно большой, поэтому и, видимо, спрятали его в двигатель глубоко, чтобы без снятия головы, в общем-то, этот гидрокомпенсатор достать невозможно. Теперь, что делать, когда мы, в общем-то, получаем какое-то там цоканье вот этих гидрокомпенсаторов, значит, после того, как мы их достали? Ну, для начала надо проверить, как бы они рабочие или не рабочие. Визуально, ну, как бы визуально мы это определить не можем, вот, поэтому проверить его, в принципе, как он, правильно он работает или неправильно, ну, как бы просто органолептическим методом это как бы мало возможностей таких. Значит, что можно сделать? Смотрите, значит, вот здесь у нас вот клапан, масляный клапан, да, сюда подается масло. Смотрим, значит, вот этот вот гидрокомпенсатор, он разборный. И причины, ну, почему, например, гидрокомпенсатор может не работать? Причины две. Первое, либо забился масляный канал, и внутри там у него есть масляные каналы, в которых вот это вот создается упругость, значит. И вторая причина, это внутри там есть пружина, которая может просто сломаться. Значит, и то, и другое, в принципе, можно как бы проверить, и, ну, в крайнем случае даже можно попытаться исправить. Значит, что для этого нужно сделать? Для этого вот это есть такая типа вороночка, она, ну, из какого-то там текстолита или черт его знает, какой-то пластиковый, короче, материал, такой прочный, видимо. Его можно снять аккуратненько, она вот так вот, она снимается, вот эта вот вороночка типа. Она для того существует, чтобы, когда мы опускаем штангу, значит, через голову. Во-первых, чтобы вот эта вороночка, эту штангу помогает попасть сюда, вот в эту нишу, да, вот, это раз. А во-вторых, ну, здесь масляная создается, типа, масляная воронка такая, здесь происходит смазывание, потому что здесь идет прямой контакт штанги с гидрокомпенсатором. Значит, теперь дальше. Вот эта вот часть, верхняя часть, она вынимается вот у этого гидрокомпенсатора, конкретно у этого. Вот, можно ее попробовать вытащить, вот, да, вот она раз. Показываю, значит, ее можно вытащить. Вот она. Мы ее наклоняем и раз. Это еще не все. Это не полная разборочка. Это только верхняя часть вот этого как бы поршневого механизма. И в ней есть отверстия. Эти отверстия, они для того, чтобы, ну, здесь могло циркулировать масло тоже. Значит, это первая часть. Вторая часть, это, собственно, уже поршенек с пружиной. Вот, для того, чтобы его отсюда вытащить, он может просто сам отсюда не вылезти. Я пользуюсь, ну, типа очистителем карбюратора, но не типа, он очиститель дроссельной заслонки. Это не реклама просто. И вот через это отверстие я его попытаюсь сейчас оттуда как бы вытолкнуть. Главное... Не получилось пока мись. Ну, как минимум мы смазали там. И он у нас... Во, чуть-чуть постучал. Здесь резина. Так что все нормально. Вот он, здесь появился сам поршенек. Вот он поршенек. И, значит, в нем пружина. Пока сам гидрик оставляем. В нем пружина. Вот, пружина мы видим целая. Она довольно упругая. То есть ее там из авторучки заменить этой самой пружинкой, наверное, ну, мало эффективности будет. Вот эта пружина, она может ломаться. То есть есть такие, я в интернете находил, случаи, когда ломаются такие пружины. Значит, надо такую пружину просто искать по размеру примерно и по упругости. То есть вот это одна из причин, почему может не работать гидрокомпенсатор. Это пружина. Вот, это которая вставляется сюда, вот в этот поршенечек. Вот этот поршенек тоже, в свою очередь, там имеет различные отверстия.
вот, через которые, в общем-то, должно поступать масло. В общем-то, вот такая вот конструкция вот этого вот механизма, пружинищего механизма в этом гидрокомпенсаторе. Значит, вот здесь вот есть канал масляный. Вот, значит, этот канал масляный, внутри, здесь внутри, проходит канал тоже масляный. И масло выходит вовнутрь, вот здесь вот вовнутрь, как бы с противоположной стороны от этого отверстия. То есть, допустим, грубо говоря, если мы сюда сейчас будем как-нибудь брызгать сюда, там, не знаю, там, хоть ВДшку, хоть что, то мы увидим, что внутри, вот там внутри струя с обратной стороны будет выходить. Вот, и там внутри еще есть канал вот в этой во внутренней обойме. Вот, ну, собственно, вот за счет этого там происходит смазывание внутри механизма, смазывание вот этой направляющей, на гидрокомпенсаторе, она для того, чтобы его, ну, как бы, нельзя было неправильно поставить, потому что очень важно, чтобы вот этот вот ролик, он именно по кулачкам распредвала вот правильно, ну, катился, без всяких там перекосов и тому подобное. Вот эта направляющая, там есть такой вырез прямо в самой головке, ну и, соответственно, так как гидрокомпенсатор там двигается в самой головке, то эта вот часть, она, естественно, должна через вот эту вот, значит, как сказать, ну, выступ это, да, он, через него поступает тоже масло и смазывается сама втулка вот этого гидрокомпенсатора уже в головке, где он там двигается. Ну, в общем-то, все устройство. Поэтому для того, чтобы, значит, вторую причину, если пружина целая, это может быть забито маслом какой-то канал здесь, то, соответственно, ну, я пользуюсь это обычно очистителем дроссельной заслонки. Вот через входное отверстие, вот видно, оно, масло там работает. Внутри побрызгал, здесь побрызгал, здесь и так далее. Ну, в общем, пока чистая не пойдет вот этот вот спрей, я уже эту головку ее промыл. Все. И смотри, теперь собираем это дело. Собираем пружинку, вставляем в этот поршенек. Вставляем его обратно. Тут очень, как бы, подгоночка хорошая, поэтому малейший перекос, немножко, если не так, никаких усилий, ничего не надо. Надо найти правильное положение, и он туда зайдет. Все, вот он сюда зашел. Вторую верхнюю часть этого поршенька тоже мы сюда вставляем. Все заходит очень плотненько. Все. Все. И сверху ставим вот эту вороночку. Ее тоже надо аккуратненько ставить, чтобы она как бы села. Тоже надо аккуратно, чтобы ее не сломать, потому что вот она села, все хорошо. Все, ну и, собственно, если мы сейчас понажимаем на вот этот поршенек, то он свободно сейчас ходит. Но он ходит свободно, потому что здесь отсутствует масло внутри в системе. Он поэтому будет ходить мягко сейчас. Вот, и если он так называемый, ну, как типа заряженном, что ли, состоянии, когда масло там внутри, ну, то есть в рабочем состоянии масло там должно быть внутри, то, в принципе, мы его не прочувствуем, потому что, ну, масло, оно не дает там пружине этой сжиматься. Вот, и мы можем это узнать только, ну, как минимум, то, что масло там есть, он твердый, да, то есть он не продавливается. Во-вторых, если мы начинаем его нажимать, то мы видим, что через вот это вот отверстие масло начинает выходить у нас. Вот я давлю, масло пошло. Ну, то есть, видимо, там масло как-то оно еще может циркулировать. Но для профилактики, уже если уже мы их как бы сняли, надо, собственно, вот брать, разбирать, промывать. Вот все эти масляные каналы, которые там есть, чтобы на 100% быть уверен, что там ничего не забилось. Вот, и все, и потом эти гидрокомпенсаторы, их ставить обратно в машину, они сами маслом накачаются внутри уже. Единственное, в само, значит, где они вставляются в седло, да, или там в самой головке. Вот, там надо маслом, конечно же, смазать, чтобы вот здесь не было никаких трений. Ну, как бы все, вот таким вот макаром можно делать профилактику гидрокомпенсаторов. Все решаемо, ну, типа, кроме пружинки. Пружинку надо такую, ну, типа, там искать. Ну, тоже, наверное, можно найти, если постараться, вот эту пружинку. Больше в гидрокомпенсаторе ломаться здесь, собственно, нечему, потому что штиф, на котором вот этот вот колесико стоит, которое по кулачкам распредвала ходит, ну, тут износа я не знаю. Никак люфта вот я здесь никакого особого не чувствую, оно крутится. Ломаться, собственно, тут больше нечему. Поэтому гидрокомпенсаторы, вот эти, они, ну, не то чтобы прям вечные, но ресурс у них очень большой. Так что поломка, если это только пружинка, больше всего. Масло можно просто, ну, промыть. Все, прочистить каналы. Вот такая вот, и нигде вот по этим гидрокомпенсаторам в интернете я не нашел информацию. Надеюсь, будет полезно для владельцев вот таких двигателей.